Всем привет, всем доброе утро. На часах начало 9. На улице чистое, ясное небо, ветра нет, светит солнце, на градуснике уже почти 24. И снова жара и парилка. А стрижи летают низко-низко. В общем-то, как и обычно. Так что никакой это не предвестник дождя. Просто им так, наверное, нравится. Знаете, сейчас еще и сирена, в общем-то, не дает спать, потому как окно не закроешь, окна же открыты, а она постоянно гудит практически всю ночь. Ну, в каком смысле всю ночь? Она не постоянно гудит, но все равно включается там минуты 2 или сколько она там гудит, потом через время снова гудит. В общем, все равно гудит и гудит и гудит. Сегодня особо готовить мне ничего не нужно. Еще все есть в холодильнике. Единственное, что приготовлю, угостили нас креветками. Отварю креветки, может салат какой-то сделаю. Может быть, окрошку еще сделаю, потому как съели. Ничего не хочется в эту жару. Нужно что-то легенькое. И потихоньку буду заниматься своими обычными домашними делами. На улицу выходить совершенно не хочется. Единственное, что Андрей, может быть, съездит у Буси, там сухой корм заканчивается, надо купить и кое-что еще подкупить, то, что вчера не успела в магазине. И все. А в сегодняшнее видео добавляю 2 рецепта приготовления очень вкусных бутербродов, быстрых. Один рецепт — это горячие бутерброды с творогом, можно сказать, такие а-ля хачапури. А вторые — это обычные холодные бутерброды с куриным паштетом. Замечательные, вкусные. Кому интересно, смотрите дальше. А нас сегодня угостили вот такой вот вкуснотой. Вот это сегодня и приготовлю. Наверное, просто сварю, а может быть, сделаю какой-то салатик. Посмотрю. 100 лет мы не ели креветки. И один человек сделал нам такой подарок. Супер. Я думаю, будут очень вкусные. Они не очень маленькие, прям не совсем. И смотрю, практически все с икрой. Класс. Вот этим буду сегодня заниматься. А еще у меня до сих пор лежит неприготовленный морской коктейль, который мы когда-то покупали. Сегодня точно его приготовлю. Есть у меня рецепт один, женщина, подписчица, давала в томатном соке. Вот по этому рецепту хочу его приготовить. И попробуем. Вот. Так как жара, готовить ничего особо не надо. Все есть в холодильнике. Будем сегодня питаться вот такими продуктами. Хочу сегодня на завтрак быстро приготовить горячие бутербродики. Бутерброды будут с творогом. Получаются очень вкусные, быстрые. И их можно подать, например, к сладкому чаю или к сладкому кофе. Очень вкусно. Грамм 200 творога я поместила в миску, добавила одну небольшую луковицу, порезанную мелко. У меня красный лук, можно репчатый, можно зеленый использовать. Добавила одно яйцо. Сюда же добавляю немного измельченного укропа, соль, перец и любые специи. Также я добавила сюда пару чайных ложек муки. Все теперь нужно хорошенько перемешать. Что хочу сказать, друзья, если творог крупнозернистый, его нужно немножко размять или толкушкой, или блендером. Также решила добавить сюда еще одно яйцо. То есть на это количество творога нужно 2 яйца. С одним яйцом немножечко творог распадается на сковородке. Выкладываю творожную массу на ломти батона и оставляю их немножечко полежать, ну, минутки 2-3. Тем временем разогреваю сковородку с растительным маслом. Жарю бутерброды
на разогретой сковородке с растительным маслом, намазанной стороной вниз. Жарю до румяности, потом переворачиваю и немножечко поджариваю вторую сторону. Вот смотрите, с 2 яйцами все получается отлично. Держится эта масса на батоне, не отваливается. А с одним яйцом у меня немножко по краям творог отваливался. Ну, может, еще потому, что он крупный. Зерна крупные, я немножко измельчила, и сразу все стало на свои места. Вот такие вот получились горячие бутерброды. Один немножко вот пережарился. Смотрите, вот эти 4 штуки верхние, это с одним яйцом я делала, а вот эти уже с 2 яйцами и немного измельчила творог. Видите, здесь тоже держится как бы творожная масса. Ну вот видите, из-за того, что крупные зерна, немножко вот здесь как бы творог, ну, рассыпается по бокам. Хотя все равно держится на батоне. Но с 2 яйцами намного лучше. Вот, смотрите, очень хорошо держится. Ничего не распадается. Так что лучше все равно с 2 яйцами. Из данного количества продуктов у меня получилось 12 бутербродов. Сейчас мы попробуем. Вот с другой стороны. Если хотите более хрустящие вот эти ломти, вторую сторону нужно немножечко больше зажарить. Сверху, конечно, творог, вот эта масса, она мягкая. Ну, пробую. Вкусно-вкусно, друзья. Такие, знаете, а-ля хачапури ленивые. Солененький творог. Хрустящий батон. Очень вкусно. Приготовьте обязательно. Бутербродики с плавленным сыром и куриным паштетом. Паштет у меня вот такой. Ну, я так понимаю, это куриный. Значит, 100 грамм плавленого сырка я размяла. Сырок у меня сливочный. Он мягкий. Размяла вилкой. Сейчас добавлю сюда, здесь 200 грамм баночка. Половину баночки, 100 грамм паштета. И порезала хлебушек. Добавила сюда 1 крупный зубчик чеснока, пропущенный через пресс. Где-то 20-30 грамм сливочного масла размягченного. Перец черный молотый, ну и соль по вкусу. Если паштет соленый, то соль может и не понадобиться. Сейчас все хорошо разотру. Смазала кусочки батона этой смесью. Значит, сверху на каждый кусочек полукружочек свежего помидора и кружочек маринованного огурчика. Сверху посыпала измельченным укропом. Все, бутерброды готовы. Очень вкусные. Готовятся буквально за 5 минут. Хоть на праздничный стол, хоть так для перекуса. Попробуйте. Буся, шо ловим? Что? О, смотрите. Метелик. Гляньте. Она его уже прибила. Ой, шерсть Бусина вот. Уже прибила лапой. Он просто ползает. Сейчас она его будет зубами. Смотрите. Охотник. Куда ты залезла? Куда ты вот залезла? Головой. Он уже, наверное, под стенку. Все? Не словила? Бусь. А ну. Все? Вот так. Прощелкала. Охотница ты моя. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо, все, слава богу, спокойно.
Сейчас нигде ничего не слышно. Все, всем до вечера.